Привет. Виталик, ты где был всю ночь? Ну, ты был у другой жены. У какой жены? Виталик, я уже начинаю думать, что это все правда. Так это и так правда. Ладно. Шутник. Я пошел на работу. Вы всех денег все равно не ты Не дадут. Виталик, а купи, пожалуйста, на рынке яблок. Сегодня вечером будем печь яблочный пирог. У меня сегодня столько дел, да вообще нема времени. Вот деньги. Шесть. Не вопрос. Сейчас. Быстро. Вот. Меня зовут Виталик. Порядочный, женатый, обеспеченный мужчина. Не интересует? Конечно, интересует. Только где же его найти? Так не надо искать. Он сам пришел. <решит> Ладно, дайте килограмм яблок. Согласен, не кожний день, такий покупатель приходить. Взвесьте два килограмма яблок. Не поняв. Так мені тогда 4 килограмма. Пять килограмм яблок, пожалуйста. Десять. Двадцять. 50. Сто. Ладно, покупай. Я вспомнил, что у меня ж дома яблоки есть. 200 гривен сейчас сэкономил. Пока. А, пакет мий. Ма, а где у нас яблоки лежат? Не, ну что за люди, а? Все откуда тебя 200 гривен? Жена дала. Надо думать, на ком жене не, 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 ты же все правильно сделал. Молодец. Виталик, мне нужнее. Я на планшет собираю. Папа, планшет все для тех, кто любит понты. А в твоем возрасте для понтов хватает страницы в одноклассниках. На Сладкая Сладкоежка. Наташа, я принес яблок. Виталик, молодец, что принес яблок. Это Наташа. А Наташенька пошла в салон красоты. Наша, вырази так красиво станет теперь все красивее, так я вообще с ума сойду. У -у -у. Ладно, у меня все куча дел, я пошел. Виталик, подожди, садись, давай поговорим. Что там у тебя за история с тремя женами? Сначала я влюбився в Наташу, на тесню, а потім почали добиватися. Куди це ти так вирядилася? Євгенівна, я тепер веду курси ідеальної тщі. І що ж ви на тих курсах ідеальної тещі делаєте? Учимся два часа сидіти моль. Грандиозно. А теперь у меня три зени. Да, Виталик, мост так-то выдумывать. Вы что, мне не верите, Маргарита Сергеевна? Не надо, я близ. Виталик, давай договоримся так. Когда мы с тобой наедине, ты можешь называть меня Маргарита. Или просто Рита. Да такая, Что я? Ну, моя тёща. Да, я твоя тёща. Ты все зива, моя старушка. Зивьё. Привет тебе, привет! Виталик, ты знаком с творчеством Есенина? Понятное дело, у меня в сборнике его стихов заночка. А есть все конфеты? Це смішно. <смешно> О, а от Наташенька в кроватці, здесь ей годик. Скажи, извинись, я не вот точно такой из фотографии, только 17 лет спустя. А пока Наташа не я, наверное, лучше пойду в парк. Виталик, а может мы пока поиграем во что-нибудь? Ладно, только если быстро. Вашу руку. Сейчас мы по, по всему дереву перейдем на тот берег, только осторожно! Внизу кипит расплавленная лава! Да, Виталик, с тобой так весело! Я прям молодость вспомнила! Тихо! <laughs> Кажется, мы разбудили дракона! Для того, чтобы он заснул, нам надо срочно сыграть ему колыбельную. стать пианистом. Смотри, какие у тебя красивые длинные пальцы. Я даже иногда боюсь такими красивыми пальцами в носу ковыряться. А хочешь, я научу тебя играть. Можно. Только я чувствую, что получится только что-то быстрое, потому что у меня уже руки трясутся от волнения. Ой, Евгений, на все. Дякую за урок, я пішла. Как, ну тисячі, не в одну ноту толком не попала. А воно мені надо. Я піду в стіт за перфоратор у сім утра. Ну, а ти возьми Богдановна. Мы можем на свадьбах играть. А ты талантливый. Mm. Быстро учишься. Mm. Так, скоро Наташа прийдет. В мне пора в парк. Mm. Виталий, погоди. А как же насчет пирога? Я mm. понял. Mm. Yeah. Yeah. Пока не конный ма, хочется и вкусняшку захомячить. Кто последний, ты имею посуду. Виталик, а что, если бы тебе, как Еве в райском саду, предложили яблоко? Запретный плод искушения. Я бы отказался. У нас мне яблоко. Я бы выбрал Еву. муха прикольная на потолке. Виталик, я тебе нравлюсь. Так, конечно, нравится очень. Я бы даже сказал, для своего возраста бы отлично сохранилась. я хотел сказать, что я вам не дал бы больше 19. Танцуем. Ну, если вам давно никто на ноги не ступал, то можно... Давай, купила зятю подарок. Класс. Mm -hmm. eh? yeah. Наверное, дорогущий. Конечно, Евгенина. Вот там на поплавку жучок и скрыта камера. Теперь мы с дочкой будем знать, где кабель рыбачить. Клево. Это старая рубашка папы Наташи. Я думаю, она тебе подойдет. Да? Вообще-то, у меня та моя оранжевая не сносилась. Ты не такой мужественный. Да. Кстати, папа Наташа одевал ее на первое свидание. Я бы его сейчас повторила. Так в чем проблема? Звонить папе Наташе. Глупенький. Я имею в виду с тобой. Не бойся, Виталик. Никто ничего не узнает. Так, Маргарита Сергеевна, я занялся не для того, чтобы изменять своей жене. Так все до вечера. Мама! Так, спокойно, дочь. Ты сама все слышала? Я подумала, что ты к нему реально пристаешь. Ну, мне всегда говорили, что я хорошая актриса. В общем, так, Наташа. Нет у него никаких трех жен, он тебя в жизни не изменит. Прошел проверку. Виталик, мы тебе показалось? Не, Виталик. Ты сам бати всю маму Наташа до тебя приставала. Так, может, тогда надо было остаться? Только конечно. Ну, в смысле, попробовать пирог. Ага, попробуй с пирог, а дальше и все остальное. Я это знаю. А я по этим делам. Не, вообще, по этим делам, но с мамой сенатасы. А, а что это за смс у тебя? На переезде панду поездом сбила. Ты что, с любовницами теперь шифрами общаешься? Да ну какая любовница? Это твоя мама, когда смс-ки пишет, режим Т9 забывает отключать, ничего не понятно. <звы> Наташа, Наташенька, у меня для тебя серьезный разговор. Во-первых, усил 200 гривен, сэкономов. Во-вторых, Я довго думав казати тобі ціні, Ну, вважаю, що ціні. Треба говорити правду. Коли ти була в салоні краси, твоя мама до мене приставала. Я знаю, Віталік. Це була просто перевірка для тебе. Я не під'ясую вам документи, щоб мене перевіряти. Но зато теперь я точно знаю, что ты мне не изменяешь. И у тебя нет никаких трех жен. Ну, так все правильно, я тебе и не изменяю. Но три жены у меня есть. Ну, теща. Ну, актриса. Я подумал, все уже все по-настоящему. Так, я, наверное, лучше пойду ну, я считаю, что если ваша жена вас проверяет, то значит ревнует, а если ревнует, то значит, что любит, а если любит, то простит.